О, чуть не раздавил братана. Во-во-во-во-во-во. Смотри. Видишь? Ага. Полез, братан. Во-во, он побежал. Полез. И смотри, какой след за ним. Да. Я остановился, что, пацаны, чтобы не раздавить другана. Не, ну такой подъем он, блядь, поднялся. Ой, парни. Ой, блядь. Очередная жесть. Снега, смотрите. Вот. По колено проваливаюсь. Я до сих пор от него в шоке. О, блядь. Снег даже в следу, как правильно выразиться. И вот такая горка с таким снегом. Да, он здесь дорывается за счет того, что он переломка. Сейчас фонарик включу. За счет того, что он переломка. Ворочаешь рулем, и он просто дорывается до земли. Вот такая колейка осталась. Видите, изменить на нем траекторию нереально. Ну вот в этом месте, куда свечу, там больше колена снега. И он в такую гору, я думал, он сюда в жизни не залезет. Рулем ворочаешь, он едет по сантиметру, и он спокойно поднялся. Колено, снег. Здесь еще больше. Вон озеро. Это мы все лезем в гору. То есть не знаю, как там камерой показать угол подъема. Вот. Здесь выше колена. Вот у меня карман где-то заканчивается в этом месте. Вот глубина снега. И он выполз с самого озера. Он все равно лезет. Вот такая дикая проходимость у переломки. По зиме летом толком не поездил, потому что привез осень. Вот так проваливается, и такой дорожный просвет еще остается. Это еще колеса не спущены. То есть вообще складок нет на колесах. Колеса как бы сильно накачаны. Ой, бляха, муха, в салон бы залезть. Ну, по идее, здесь он не то, что он, другой вездеход здесь не должен тронуться вообще в этом месте, в таком снегу. Еле-еле газу даю. Начинает подпрыгивать. Ну вот в этот момент, когда он начинает подпрыгивать, парни, начинайте рулем так вот делать, чтобы не допускать этого прыгания. Это да, блокировки включены. Поднимаемся на двух блокировках. Не знаю, какая вторая у него, пониженная или третья. Третья, наверное, была. Сейчас вторую включил. Я понимаю, что с кабины неинтересно смотреть. Блин, эта лямка еще болтается. С кабины неинтересно смотреть, но мне нечем снимать со стороны. Вот, начал. Тут глубина снега большая. Повторяю, в момент, когда он пытается прыгать мостами, вы просто успокаиваете его. Он переключается даже, сейчас на вторую переключился. Вы начинаете активно рулем шевелить, не допускайте прыгания. Прыгание может свернуть что-нибудь. Ударные нагрузки совершенно ни к чему. Ну, вниз блокировки не нужны. Поедем так, спустимся. Ну, блин, такой уклон хороший. Лучше это включить. Как она там, понижайку. Ну, которая должна двигателем тормозить. О, в салоне все полетело. И вот так он начинает тормозить мотором. О, как давит. Как давит снег. Местами полколеса, наверное. Ну, не полколеса, но нормально проваливается. Спереди вообще бесшумно едешь. Вот что прикольно, что она не заглохнет. Просто рулем поворачиваешь,
Ну, автомат, есть автомат. Не, ну реально, это жесть. Я не знаю, что сюда может заехать, блядь. Ну, бортоповорот 100% закопается. Будет копать до земли по прямой, потому что если сносить его... Вот он поднимался. Здесь он тоже все на блокировках ехал вот в этом месте. Ну, Шрек, у него всегда, Конечно, блокировка. у него всегда, да. Всегда блокировать. Мы сейчас усложним тогда, вот здесь ему немножко сюда заменим, вот сюда траекторию, вот сюда попробуем подняться. Да, ветер вот так поднимался, чтобы камень на камень не наезжать. Понятно, будет дорываться до земли. Там рулем шевелишь, а здесь дорываешься. Здесь просто резина выгребает. Да. Вот, парни, вам что я говорю, что там можно было рулем пошевелить влево-вправо, но тут не... Полметра Тут снега. какой полметра? Больше. Больше, конечно. Держи камеру ровно. Было понятно, какая глубина. Вот так вот, да? Ну вот. Писюнчик у меня здесь находится. Да. А, ну вот, Толик, смотри, он уже все касается днища. Он касается днищем, да. Да, тут уже не варианты. Как бы. Ветер бы, если бы шевелить рулем, Он бы пошел. не пилит в одну сторону, да, он как бы вот, как змея ползет, он, блядь, расковырял бы это и полез бы. Поэтому здесь или левее, или правее. Вот какая глубина снега. Мы садимся на днище уже. А у Шрека днище 58 сантиметров, по-моему. Будет. Вы отключите один борт, чтобы подкорректировать, и он сразу зароется. Здесь вот в одном месте блокировку не включил, он это, вот видно, не заехал. Включил вот здесь блокировку, вот и внизу видно, накопал немножко. То есть не подключил блокировку, он как бы задиагоналился хорошо здесь. И вот видно, сколько он копнул здесь до земли. Думал без блокировок. Нет, без блокировок сюда не подняться. Блокировки вещь очень нужная. Ну это вот пробуем на Шреке. Поменял вездеходы. Давление сделал 50, даже 40, наверное. Пробуем подняться. Здесь ветер не поднялся без блокировок. Вот включаю первую специально. Это без блокировок, ветер не поднялся здесь. Лезет, да. Ну тот на двух колесах пытался сюда подняться. Вот здесь я включил уже блокировки. Вот с этой стороны. Вот такая колейка осталась. Видите, изменить на нем траекторию ну нереально. Вот мне надо повернуть направо. Очень тяжело траекторию сменить. Но его сейчас за счет протектора потащит вправо. Потому что мы идем под углом. Все 4 колеса. Не можем. Не можем, парни. Хотя, видите, до земли дорылись, до земли. Давление, повторюсь, у меня 50 здесь вообще, или 40 уже давление. Вот так пойдет. Ну, у нас утащит туда. Ну, там же вылезем. Так, подожди, это вторая. Со второй тут нереально. Ты видишь, что творится? Он пошел боком, все. Видишь, он потащило? Да.
сейчас зацепится здесь. Пойдет. Да ладно, он даже вслед не может вылезти. Ну, он не вылезет. Блять. Еще надо назад. Нет, да я уже разворачиваю. Смотри, сколько здесь снега. Вот чтобы ему повернуть, вот повернуть. Ты видишь, сколько он нагреб снега? Здесь по грудь снега в этом месте. Ну, вот так, если Что, вот так что? он пойдет. Чтобы вывернуть. Не, надо крутануться. Ну ты понял, сейчас вот здесь развернусь, прямую траекторию ему задать. Вот оттуда мы откуда-то вылезли. Сейчас я попробую здесь крутануться, да, вот здесь. Вот это то, что мы натворили с подъемом, да, ну вот, парни, чтобы вы понимали. А теперь по следу он пойдет. Ну, по следу, понятное дело, пойдет. Мне кажется, даже, ну, давайте на первый, тут не будем насиловать двигатель. На второй передаче. Буерак. Да, да, вот что получилось. Ну, здесь он вылезет, должен вылезть. Это по следу ветра он сейчас поднимается. Специально не газую, еле-еле. Но вездеход здесь проехал туда и сюда уже. Это все лезем в горку. Вот, мне повернуть надо, видите, я хоть чуть-чуть до рычага дотрагиваюсь, все, он отрывает два колеса. То есть я сползаю со следа, я не могу подкорректировать движение. Да. Не ругайся. Пробуй, я не знаю. Не ругайся. Не, ну конечно попробуем. Что, мы же на тесты выгнали. Тут подъем, парни, ну, тут снегоход не выйдет, блин, без подготовки. Не все. Ну да, ты посмотри какой. Куда по такому снегу, без разгона, тут нереально. Сейчас попробуем по следу запустить его, выйдет он сюда, не выйдет. Тут снег аж полопался. Даже газу даю. А может не надо давать газ. Давай. Амплитуда. О, братан, не. Можно даже ручник не ставить. Парни, я выключил передачу. Он просто закопался. Все. Он просто закопался. Сейчас бы назад бы выехать. Мы сели на днище, ты видишь, смотри. Вот так по прямой. Понятно, по прямой поедет. Вот только, видишь, надо повернуть его вот туда. Вот след идет, видишь где? И все, видишь, отключает два колеса. Вот это минус его. Два колеса отрубил и Уже все. два гребет, а два нет. Два не гребет, да, и он не поворачивает туда, куда надо. Паромная идет, а Да. А ему еще надо для поворота же вывернуть сколько снега. То есть он же закапывает одним бортом, а другим пытается вывернуть этот снег. а это кто? Здесь? Я ездил сегодня, да, на том. В сотый раз повторю, камера вам врет реальную картинку. Ну, реальную глубину снега и реальное то, что какой угол уклона. За освещенность, ну извиняйте, полярная ночь у нас, светлый день вообще, его практически нету, тут 2 часа. Понятно, когда солнышко будет. Так, ну тут уже можно выключить, а тут поставить драйв, чтобы переключался. О, вторая. Ну, я имею в виду кочки, блядь, выше колена, гораздо выше колена. Местами по пояс. Это заболоченное озеро. Тут даже он треснуло все. Оба. А что не переключаемся? Не хочет. А, это двойка была. Вот, 4-я. Это была двоечка. Рядом находятся передачи, поэтому непривычно. Вот сейчас 4-я пониженная. Мягенько едет. Ну да, с горы, конечно, поедет. Это мы все вниз спускаемся. Болит. Да, это все с горки. Так.
Да это не камни, это эти почки маховые. Ну как камни, обросшие. Вон следов только, смотри. Это зайцы. Ну да, кто-то. Или лиса, или что еще. Да, лисы большой след. Пара стряхнула снег наверх. Не, мягко как едет, да? Сейчас давление в колесах минимальное. Все, озеро. Да, на озеро выезжаем. Снег идет сильный, и балка сама засвечивает, заслепливает себя. Да, ну как-то так, парни. Четвертое. Ну, в принципе, что дальше снимать? Едет он, едет. Пока нету места у меня, нет у меня снега, показать, где он не едет. Поэтому что-то скукотищу из салона показывает он. Это надо прочувствовать самому. Когда сидишь за рулем или сидишь в кабине хотя бы, тогда да, впечатляет, конечно. Во-первых, высоко сидишь над снегом и далеко глядишь. Болото он до сих пор не замерзли. Вот тут хорошо провалился в этом месте. Еле влез. Это сколько времени прошло. Так вообще очень легко едет. Вот еле-еле держишь 2000, там 2200, 2300. Третья передача, он по снегу, по лесу едет. Легко. Это у нас, ребят, еще колеса не спущены. Не знаю. Вот здесь ручей, смогу его приехать. Он глубокий. Сейчас, блядь, провалится так. Хреново будет. Нет, вроде держит. Ага. Сейчас я вам, чтобы вы понимали, покажу глубину ручья. Дверь не открывает. Ой, блин. Дверь не открывается. Чтобы вы понимали глубину этого ручья. То есть он упирается, вот видно, бампером уперся в снег. Да? Просто с кабины это все кажется как-то смешно. А кто вживую здесь ездил, знает, какая глубина и какой весной. Тут весной можно квадроцикл утопить. И чтобы вы понимали, какая высота. Вот я стою, да? Какой я говорил, по пояс. Вот этот клык, он по верхнее ребро у меня. Какой пояс? Пояс вот он находится где. То есть насколько выше. Рекомендую насосик для заправки ветра, потому что очень высоко горловина, очень высоко, на уровне глаз горловина находится. Ну, след твой есть. Смотри, зверь ходит. Зверь ходит, да. Зверь ходит, Титаныч зверю делает след. А что ты уклоняешься? По привычке, да? Да. Я же не на снегоходе. Ну да. Уворачивайся от деревьев. Животные по колее ходят теперь. Да, смотри. Строго по колее ходят. Вот им понравилось. Ну, вон тут, смотри, только Ну, тут пересекаются. Вот, да, смотри, следов много. Смотри, как это в лесу как хорошо освещается. Ну, где деревья, да? Прям да, снега меньше. засветка большая. Ну, деревья отражаются. Смотри, сколько следов, зверей. Следов тут вообще жесть. Зверь ходит, зверь пошел. Пошел, да. Сейчас смотри. Да, хватает. Деревья такие выросли по этой дороге. Да, тут зарастает
Я уже замучился выпиливать все, потому что зарастает очень быстро все. Не, балка, конечно, хорошо светит. Ориентируюсь, я, блядь. Блин, третья вытягивает, парни, на третьей все иду. Тяжеловато трошки, но на третьей тянет. Потому что одной рукой держу камеру, чтобы вам что-то показать. Одними пальчиками рулю. Парни, прикол покажу. Зайка или кто это? Шел, не ругайся. Шел, вот следы, да? Развернулся, передумал и ушел. Как ушел, не знаю. Ну, как будто вот след пошел. Вот так вот сугробы. Здесь просто так остановка такая. И все. Смотри, как аккуратно. След. Смотри, там еще раз так. Смотри. О. Вот дошел и вернулся обратно. Смотри. Ну. Да. Это не А заяц. тут смотри, какой глубокий след. Это не заяц. Да что, не знаю, кто это такой, не знаю. Ну, смотри, Смотри, какой глубокий след, смотри. здесь, да. Очень глубокий след здесь. Он дошел и ушел обратно. Я не знаю, они ходят, они очень хитро ходят, потому что след идет и просто... Вот это какая-то херня. Это маленькая фигня. Да. Вот, смотри, опять крупный. Сейчас у нас будут засыпать, закрывай. Сейчас у нас снег полетит в салон. Отпечаток двери только остался. Еще раз вам показываю, да? Бампер упирается. Сейчас включаем. Без блокировок включаем просто драйв вперед. Так, это нейтральная. И с места в натяг. Он еще и переключается на вторую, блин. Вообще, вы видели, да? Не напрягаясь. Это бампер у него находится по пояс. Даже, наверное, выше. Я потом выйду, покажу. Он просто вот этот ручей переехал, ну, без блокировок, без какой-то там газования. Просто чуть-чуть на педаль нажал, автомат плавненько все сделал сам. Ну вот, в отличие от бортоповорота, от того же Шрека моего, он не портит дорогу. То есть вот он путик снегоходный. Он его при повороте не разрывает, не ломает. Просто как будто снегоход со злой гусянкой проехал. То есть какой-то мега-супер вайтрак. Если бы один след был, то есть зацеп серьезный. И ты едешь по путику и не портишь его. Ну что, все, парни. Палец в гору ставим. Кто хочет продолжение смотреть про вездеходы, подписывайтесь на канал. Всем удачи, мирного неба.